Привет всем, с вами Trial Extreme И я теперь играю на сервере Украина Офика Я вот теперь в телепортировался Сейчас я покажу вам пару мест, которые я вчера увидел Но, к сожалению, не смог снять, потому что уже очень хотелось спать И... Короче, сейчас вы видите У нас теперь тут играют 12 человек, 12 человек нас играет. Я сам снимаю пока что, потом где-то будем снимать. Друзья, конечно. Я, я увидел первый, первый же день, когда выложил э, видео свое первое. Ну, это короче первый сезон и третья серия. Ну, третий, первый сезон, третья серия моего видео. Я когда вчера зашел вечером, ну, когда выложил три видео свои и вечером вечером на свой канал в Ютюбе, я удивился, просто у меня там три подписчика и сразу же 10 просмотров. И, как, мне уже приятно даже стало. Ну, вот мы едем на одно место. Напоминаю, я сейчас на сервере Кино Оффиклс депрессировался в Уфсаево. Сейчас я вам покажу одно место классное, где я вчера был. ямы большие очень ну, небольшие но нормальные я решила не снимать эту дрифт потому что у меня есть два видео с тоже решила не прыгать, потому что у меня тоже есть уже одно видео но я думаю вам будет более-менее приятно если будете смотреть это мое видео только другое до ямы. Ого. У меня с вами тривел. Мне сегодня 19. Это исполнилось. Вот это место. Прикольное, да? Море какое-то, не о, море, а озеро большое, тут какая-то дорога. Куда она уйдет, я вам сейчас покажу. Я, я вчера удивился, это место запомнила я на карте его. Вот на карте, вот где она на карте. Я был тут, объехал а сюда. Вот. Где оно, это место? Вот он где. Сейчас будет типа ралли. Это озеро необычное. Хорошо озеро посмотрели. Это что такое? Интересно даже мне. Какая-то тут трава. Сейчас мы выйдем отсюда. Если получится, конечно, на этой ладе. Получилось. Я пойду сюда, потому что так быстрее. Вот здесь наша друга с пробоинами. Сейчас мы поедем в город. Мне нравится этот Украина Offical Server, потому что на нем можно телепортироваться. Я не люблю снимать РП, потому что там что? Надо его я не люблю ничего просить, я люблю всего добываться сам. И это что сказать? что я еще хотел сказать. А, да. Э, это Украина официально напоминаю, мы на сервере его. Вот я здесь был, вы, наверное, помните, как я эту башню снимал. Какая-то дорога навороченная, походу для скутеров или для великов или что-то такое. Вот на дорогу тут какое-то здание. Сейчас я вам покажу, что это за здание. Так, что Нам нужно более скорость, ну, более Мощ... другая машина, которая имеет большую скорость, чем это лада. Конечно же это будет. Ну пока я его не буду, потому что мы сейчас пойдем в это место. А там мне ну не нужно ее прокачивать, тупо надо, не троедный. И все. Так, вот мы сюда. Мы сейчас приедем. Вот. Это я понимаю скорость. По 200. А не то, что это лада.